Оновлений не тільки зовні театр Шевченка знову готовий приймати своїх глядачів. На довгоочікуване відкриття сезону чекали не лише шанувальники прекрасного мистецтва, але й його творці, актори, як завжди готуючи до нового сезону, цікаві прем'єри. Першою стане постановка за мотивами п'єси Камолетті, режисера Михайла Мельникова. Нічого собі квартирка. 81 81-й сезон для театру, це буде як нове відкриття. ми після ремонту. Ну в общем, буде все нового цікавого і дуже... как бы такого открывающего вдохновения будет один из спектаклей мы открываемся ничего себе квартирка он будет очень интересно для нашей молодежи так как в нем самая главная идея в семье любви любите друг друга и не изменяйте будьте верными друг друга ну как бы поддерживайте играю я жаклин это светская львица скажем так французская мадам которая эм которая вроде бы с первого вида все хорошо, семейная жизнь, но не тут-то было. И, и мадам, и мой муж приводят любовников. И в общем на этом фоне разворачиваются все события, и наша служанка Анна помогает нам все-таки остаться вместе с супругом. Дорогие наши криворожане, гости города, приходите, пожалуйста, на открытие нашего 81-го театрального сезона, мы вас очень ждем и встретим вас с прекрасным спектаклем «Камалетти. ничего себе квартирка! А вже в неділю, 16 грудня, театр покличе усіх своїх маленьких прихильників на прем'єру спектаклю за твором Корнія Чуковського тараканіще. В ньому буде задіяно 23 артиста сцени та 26 оркестрантів. Над постановкою працювали спільно, прописуючи усі образи героїв спектаклю. Головний диригент театру Зінаїда міщук та балетмейстер, заслужена артистка України Тетяна Брисіна. Інтересна музика, музика сучасна». с элементами и джаза. Да, есть и нечто похожее на Шестаковича, Прокофьева. Очень замечательно в музыке выписаны характеры животных. И эти же характеры, которые выписаны композитором музыки, Татьяна Борисовна замечательно воспроизвела все это в постановке своей. Я думаю, что и дети, и взрослые узнают всех животных и в пластике, и в музыке. Мне кажется, это будет интересно нашим маленьким зрителям. Это наше будущее, это наша э, радость. Они всегда воспринимают все без... Э, подлинно, без лжи, и не хотелось бы их обманывать в этом отношении. И очень-очень мы старались. зробити цей спектакль цікавим. Наступних вихідних на концерт Тобі любе місто разом з солістами театру та артистами балету. Усіх запрошує народний артист України Володимир Полубоярцев. Тож, як бачимо, 81-й сезон обіцяє бути насиченим і подарувати шанувальникам мистецтва найкращі враження від нових прем'єр. Тому запрошуємо усіх криворіжців зануритися у цікавий багатогранний світ театру.